сумки маленькую коробочку и протянула ему. «Вот мой сюрприз». Он открыл ее. Внутри лежала детская поделка. Маленькая фигурка из дерева в форме сердца. На ней было вырезано «Папе от Даниила». «Алексей Замер?» «Он сам сделал это на твой день рождения», — сказала Наталья. «И просил меня передать». Мужчина почувствовал, как к глазам подступают слезы. Он взял поделку в руки, словно что-то бесценное. «Наташа, почему ты это делаешь? Потому что однажды ты подарил нам все, а потом потерял себя. Я просто хочу, чтобы ты вспомнил, что важнее всего не цифры в банке, а люди, ради которых ты когда-то начал». Он закрыл глаза. В груди стало тепло. Впервые за долгие годы. «Где он сейчас?» — спросил он. «В машине. Он хотел убедиться, что ты не выгонишь меня», — улыбнулась она сквозь слезы. Алексей встал, пошел к двери и распахнул ее. На пороге стоял мальчик-подросток с букетом ромашек. «С днем рождения, папа!» Все остальное утонуло в объятиях. Огонь в камине трепетал, а снег за окном падал мягко, будто само небо решило отпраздновать этот вечер вместе с ними. И в этот миг Алексей понял, самые дорогие подарки приходят не в коробках, а в прощении, тепле и втором шансе, который дарит жизнь.